снова многострадальная трасса, вернее участок между Балтой и Подольском. Но сегодня речь пойдет не о том, как они строят дорогу под дождем, а вот за вот это вот все. Смотрите, какие горы леса. Дров немерено. И что самое обидное, вот это все Алексей Гончаренко сжигает. Ведь это он же делает дорогу, насколько мне известно. И не только мне, всем вам известно. Вот смотрите, какие горы. А ведь все это топливо. Этим всем можно топить свободным кочегаркам, отапливать не один город. А если взять вот реально, здесь можно отопить Котовск. При этом у нас есть масса людей, которые еле-еле сводят концы с концами. Это те же пенсионеры, малообеспеченные семьи, многодетные семьи, для которых купить топливо дорогого стоит. 800 гривен с квадрометр дров. А тут сжигается, смотрите. А ведь тот же Алексей Гончаренко мог бы дать команду ребятам. Ой, ребята, ну что, зачем сжигать вот это все добро? Соберите это все на кучу и развезите людям, малообеспеченным. Я не говорю там тем, у кого, кто покупает машины по миллиону гривен новые, а именно тем, кто нуждается в этом всем. Вот смотрите, видите, пожарище. Это еще ерунда. Вот сейчас вы только оцените в самом низу, вот мы сейчас спустимся вниз по Раданского яра, и вы оцените масштабы пожарища. Смотрите, сколько здесь было выкопано, вырезано. Там даже видно, какое пожарище там было. Тут просто сложно. Одни эмоции. Не зря вчера, если не ошибаюсь, вчера, да, Анатолий Шарий не сдержал эмоций в отношении Алексея Гончаренко. Вот, вырезано. Все вот вырезано. Вот сейчас мы начинаем подниматься на Бородавский яр. Сейчас вот с правой стороны я вам покажу, сколько было вырезано дополнительно. Вот, смотрите, целые горы леса. Как вы думаете, сколько было вырезано вот с этого склона? И причем здесь различные породы деревьев, здесь топливо реально на года. Называется, зачем людям, если можно просто сжечь? А если загорится дальше лес, ну ты флаг ему. Подумаешь, будет большая, огромные пожары были в Австралии, будут в Украине, если вот так сжигать. Ну, на этом пока все. Еще поговорим неоднократно за строительство или ремонт капитальный, даже не знаю, как это назвать. Хотя ни ремонтом, ни строительством назвать эти вот работы нельзя. Ну что, до скорых встреч.